У меня когда-то был похожий этап в жизни. Я на самом деле, я очень сильный интроверт. У меня нет потребности в общении с людьми. У меня был жесткий период депрессии, 4 года своей жизни. Было не очень приятное состояние, и суть в том, что когда я закончил универ 2 года назад, мне максимально хотелось абстрагироваться от социума. Мне нужен был очень жесткий перерыв от него, я не мог. И поэтому, когда у меня закончился универ, у меня тогда была дистанционная работа, у меня тогда были нормальные деньги. Только закончилась учеба, я с начала июля до начала ноября я уехал на дачу. Я провел себе туда интернет, чтобы у меня была возможность работать оттуда, перевез туда комп, и я там жил 4 месяца. В город я ездил раз в месяц. Один период ездил чуть чаще, потому что нужно было медкомиссию для военкома проходить.